Добрый день, дорогие друзья! Сейчас готовим лечебный суп, называется луковые голубцы. Вот на таком масле домашнем, на реке покупаем масло такое. И жарим на нем лучок мелко порезанный. Сюда добавляем паприка и сушеный зелень, базилик, кинза, укроп и петрушка в сушеном виде. Жарим румяного цвета до золотистого цвета. И добавляем томат пасту, разваренным кипятком. А то томатная паста в масле не разваривается. Кипятки его надо кипятком или бульон надо разварить. Нальем сюда. Вот эта подливка на любой суп у вас пойдет, на любой суп. Кроме сапаса. С мясным, без мяса. Любой суп она пойдет. Вот такая подливка. Если есть дома аджика, немножко можно аджика добавить для того, чтобы было немножко острое. Это на любителя. Я добавлю аджика. Такой. И варим дальше. У меня сейчас под рукой оказался в холодильнике морковка корейская. Можно добавить морковку корейская. Или просто морковка. Вот так. Называется луковые голубцы от простуды, от температуры, от кашля. Где основной ингредиент идет лук. Дальше добавляем мелко порезанный перец и сельдерей. Туда же. Это все мои блюда на быстро приготовлены. Если у вас все ингредиенты уже порезаны или готовы, готовить очень быстро можно готовить. Быстро, вкусно, полезно и безвредно. Вот такие лучки, если вы отбиваете среднего размера, не крупные, вот так средние, чтобы они варились. Мы делаем разрез, вот так, очищаем и делаем вот такие разрезы, вот так. И так. До половины делаем разрезы, чтобы лук не развалился, а целиком была. И чтобы она сварилась. Я уже все делаю, все вот так везде уже приготовил, все везде делал такие разрезы. На каждом я уже делал. У меня все заготовка уже готова. Так что дальше делаем? Если дома есть имбирь. Можете в конце еще имбирь добавить, но я в холодильнике не нашел имбирь, оказывается, у нас был маринованный имбирь, она оказывается кончилась. Но если нет имбиря, ничего страшного. И сюда ложим лучки вот эти.
Вот так. Это не самый целебный суп от каши, от простуды. Лук, сельдерей, имбирь. Имбирь нет ничего. Я думаю, в холодильнике это наконец кончится. И заливаем кипятком. Кипяток, чтобы быстро варится. Чтобы быстро приготовить. Все технологии приготовлены быстро. Быстро приготовлены. Вот такая вещь получилась. И в конце добавляем рис. У меня бурый рис вот такой. Рис бурый. Она, говорят, очень полезный. Коричневый рис, говорят, очень полезный. Это все лечебно, все надо, все полезно. И рис добавим туда. Ну, не слишком много, чтобы каш не получится, сейчас суп получится. Все смешно. Имбирь, оказывается, у нас в холодильнике, я думаю, есть, остался, оказывается, она кончится. Были маринованный имбирь, я покупал в светофоре. Там были маринованный имбирь. Но если нет, ничего страшного, если будет, еще лучше. Можете свежий имбирь порезать сюда в конце и все. И варите, пока лук будет готово. Когда лук будет готово, вот смешать, чтобы рис не лепился на дно. 10 минут до полного приготовления все супы солят 10 минут до полного приготовления. Ну, видите, уже она варится, значит, потом солите соль по вкусу. Это очень необычайный, полезный диетический суп без мяса для каши от простуды. Все вот это хотел сегодня показать. Называется лечебный суп луковые голубцы. Лук целиком, вот так и средние лучики отложите всегда для этого супа. Когда простуда, когда у вас каша сильная, вот делайте такой суп. В конце добавляйте имбирь еще. Ну, не в конце, вот сейчас кидал, надо было еще имбирь. Но имбирь, оказывается, у нас не было холодильника, но ничего страшного. Ну, с имбирем, конечно, более полезно будет. Более чем лучше. Спасибо за внимание, приятного аппетита. Подписывайтесь, пожалуйста, на мой канал. Это благотворительный канал будет бесконечно. Рецепты, супы, закуски, мясные, рыбные. На косте очень много будет бесконечно. Рецепты будут бесконечно, рецепты всякого рода, полезные, лечебные и мясные, всякие будут. Спасибо за внимание. Приятного аппетита.